Если говорить о методологических особенностях информационно-волновой терапии, то их основных две методологические особенности. Первая особенность – это медицина неумешательства в организм. Это медицина сотрудничества с организмом. Если бы наш прибор, ИВТ Паро, был для воздействия, это был бы физиотерапевтический прибор. Мы против физиотерапевтического вмешательства в организм. Это ну, смотря какого, я имею в виду электромагнитного физиотерапевтического вмешательства в организм, Это плохо для организма и может быть, могут быть вредные последствия. Вот почему э, не разрешают э, или не рекомендуют использовать э, воздействие электромагнитными полями физиотерапевтическим, когда у человека онкология или другие сложные заболевания. Поэтому э, к нам это не имеет никакого отношения. Мы называем себя волно, э, волновая гомеопатия. Термин электромагнитная гомеопатия был введен мною при разработке этой технологии информационной волновой терапии. Электромагнитная гомеопатия. Я не хочу вникать сейчас э, э, в санитарно-гигиенические нормы, в уровни и скажу так. Одного вата хватит на все население, на население земного шара. Вот это первый наш принцип. Электромагнитная или волновая гомеопатия. Или по-другому, невмешательство в организм, медицина, сотрудничество с организмом. Второй принцип разумность живого. Это очень важный принцип которые нас отличают от всех подделок, которые на рынке под информационно-волновую терапию, от всех прочих приборов и так далее, вы очень быстро сориентируйтесь. Мы ничего не навязываем организму. У нас организм сам решает то, что ему нужно. Принцип такой, чтобы было понятно. Кошка и собака щипает травку и знает, какая травка им нужна. Они что? Фитотерапевты. Разумность живого – это эволюционная способность живого выбрать полезный для себя сигнал с внешней среды, если есть рассогласование с внешней средой. Болезнь – всегда рассогласование с внешней средой. Поэтому мы предлагаем организму как бы электромагнитное меню в широком спектре частот, и сам организм решает, что ему нужно в данный момент. Вот в чем заключается разумность. А у нас эта способность эволюционная не утрачена, она у нас есть, как и в кошке и собаке. Вот. Просто мы нашли правильный подход.